вот такую бы какую-нибудь сосну в этот вольер присадить. Пописать надо, в тумане посидеть. Писька в тумане. Писька в тумане. Или вот такую. Блин, классно было бы вот такую уже посадить. Вот это уже от нее и тень, все хорошо. Смотри, как терпела. Молодец. Молодец. Туманное утро. Смотрите, кого я встретил в лесу. Рыжички прекрасные, просто грибная элита. Да. Хоть бери, срывай и ешь. Пауком закусывай. Смотри, вот они, рыжички маленькие. О, боже мой, Вовочка, он где-то не будет. Да, грибные места здесь, оказывается. Смотри, как они ждали, да, такие, когда... Нас ждали. Это этот, как его, маховик какой-то или что это такое? И подберезовик? Киса, ты что, уже ждешь, не дождешься, уже сама за руль села, да? Поехали. Я за вами ехала. Поехали, говорит. Здравствуйте. Что? Где мы? Тут у нас пруд. Большой пруд. Вен, зайди купаться. Чё, Бубочка, скажи, куда привели? Буся, ты не ягуар? Тебе плавать не хочется? Ну, Буся, тебе тут и скалы вообще, и пруд, но только на поводке. Прости уж, слишком тут близко. Все, все вместе. Ур. За то, что ты новенький. Че, на уток охотиться, пошли. Скажи, вода не моя стихия. Киса, ну... Осторожно, можно улететь туда. Ну, ладно, в скользких резиновых сапогах. Недалеко лететь. И в пруд укатишься. Такая вообще... Интересно, интересно. О, чё, это речка, да? Ну, конечно. Ну ладно, интересненько, интересненько. Уже лизнула коровьи лепешки. На завтрак у тебя были эти оладушки. Змейка. Штанишки у тебя нарядные. Ой, рыкала. Ну, понятно. Ты что меня так толкаешь? Березовая рощица такая. Березы так интересно растут, как опята. Как опята. В смысле, несколько из одного. Коровы подстригли травку тут. Да, коровы везде. Отличные газонокосилки. Ну и куда ты собралась?
так и знаю, что они где-то здесь. Жарки в сентябре. Видали такое? Подумали, что уже зима прошла, и снова лето наступило. Бежим за Вовочкой. Там за холмом вот тут коровы лежат, и пастух сидит. Мы туда не будем подходить, потому что пастух кису видит, офигеет. Пойдемте обратно, пошли. Там их много, там их штук 10-15, наверное, и пастуха сторожит. Поднимайтесь, говорю. Такая вот прогулочка. Просто где мы только сегодня не лазили. По всему, чему только можно. Хоть и на поводке, но все равно интересно было. Даже нам. Красивые тут места тоже. Все, такая прогулка по полям, по долам. Степной кот. Все, вышли в цивилизации. Ага. Ларек, наверное, помчался. Бубочка. Добро пожаловать. Специально для вас подъехал. Если вы так просите, Веня, ты что-то уже в салоне. А Веня упала там, я резко затормозил. Буба, залазь. У меня полные штаны колючие. Королева, блин. Просто вообще. Королева бусинга. Хвост.